Всем привет, с вами Энш, и сегодня я буду комментировать свои видео не сам, а со своим другом Доктор Крипером. Поздоровайся. Доктор Крипер рулит. Всем привет. Значит, сегодня я покажу вам автоматический камин и самозаряжающийся арбалет. Значит, приступим к камину. Что нам потребуется в камине? В камине нам потребуется кирпич, раздатчик, редстоун, кнопка, адский камень И липкий поршень. и липкий поршень. Поршень. Ну и такие вот ступенечки для украшения. Значит, приступим. Это основа. Ставим два блока, вниз на 2 копаем, ставим липкий поршень и на него адский камень. Вот так вот по бокам. Так, стоп. Где мой? Сіть за камень, чтобы вам было все видно. А то что-то... А то щось воно не то. Щось воно не паше. Так. Вот здесь под ним ставим редстоун. Все, это основа, она уже готова. Ла-ла-ла. Ура, товарищи, ура. Значит, теперь мы ставим раздатчик. Вот здесь будет кнопка у нас же, да, и вот поэтому мы делаем вот такие вот телодвижения по мышке. Редстоун на движение. Да. Продвижение редстоуна. Короче, давай. Так, Чуди. ну я не буду делать сильно высокие украшения, я вот так вот сделаю. Раз, тагил, могил. Там уже кто как хочет. Ну да, у кого как хватит воображения или еще что-то. Значит, все. Осталось загрузить огненными шарами. Да. Я считаю, что этот камин лучше сделать в креативке, потому что его, ну, как-то, ну, в выживании его делать просто нереально. Пока намучаешься с этими огненными шарами, да и остальные, в принципе, не тут Ну вот. тоже Раз. не особо легко найти. Да, и адский камень, например. Это ж Да его там обсидиан. завались в аду. Ну, обсидиан надо найти, ну, там золото, чтобы... Ну это да, сначала. Кирки. Дай мне нормальную кирку. Мини кирку нормально. Это наш друг так безграмотно говорит. Так, теперь автоматический арбалет. Нам понадобится блок, любой, кроме песка и гравия, поршень обычный, редстоун. Редстоун факел Редстоун факел, кнопка, и репитер. репитер. Так, Ведро воды, рычаг. да, рычаг, ведро воды, ну, рычаг, раздатчик и ведро воды, но ТНТ я уже потом. Значит, сейчас я, конечно, его первый раз делаю. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Ставим на 8 на максимум, в общем. Раз, так, здесь ставим блок. Угу. Значит, здесь отводим, по-моему, да? Верно. Да, отводим. Все правильно. Все правильно? Да. Да, все правильно. Ай! Кто это делает? Кто-то что-то. 5, да? Да. 5 вот таких вот штучек. Это еще 4, вот 5. Ставим здесь 2 редстоуна. И вот здесь у нас так будет 2 редстоуна. Ставим только вот так репитеры. По-другому никак. Вот тут последний на 1. Здесь первый на 3. На 1. Первый на 3. На 1. Почему на 1? Какая Вообще, в разница? принципе, без разницы. Но вот Я буду ставить на 3. 1. Здесь на 3, Так здесь удобнее. на 3 и вот здесь на 1. Потом уже в другой последовательности. Но здесь уже все на 3 клика задержки. В общем, нужно сколько репитеров не поставите, вернее, ровно столько вы должны поставить, и всего на 1 клик задержки, все остальные на 3. Не-не-не, все правильно. Да нет, вот на этот сам. На этот? Да ёханый стоп, бабай. Вот так, что ли? Да не так, что. А что я не понял? На блок железа. Ну зачем он на блок железа? Да ёханый бабай. Ну ладно, всё. хорошо. И под ним блок железа убирать. Да. Потому что стрелы будут в него садиться. Вот, ставим здесь редстоун факел, вот так вот, в общем. Основа Ты готова. все клики сделал? Да. Да? Что я не помню. Ну не важно. Ставим 4, нет, 4 это мало. Ставим 6. Нет, все правильно. Да 4 это мало, оно будет врезаться. А так оно
5 Не поставим. долетит. 5 поставим. Ну как хочешь. Да долетит оно. Ну посмотри. Нет, лучше поставить все-таки на 4 клика задержки. Ой, если клика задержки, на 4 дистанция. Что на другое, что мне пить хочется уже. Так, ладно. Да, много дублей у нас было. И много неудачных. как Много видите. ляпов. Ляпов, может, потом. ставим. Ляпы, может быть, мы тоже выложим. Значит, так. Ай! Все правильно. Ай! А что такое? Ты что, бешеный? Так, да. Сколько Туда снег? 2, 2. туда 4. Нафиг. Ты что, бешеный? Да там все хватит, ты шо? Да пофиг мне на эту штуку, я новый сделал. 4. Здесь, значит, здесь вот так вот ставим. Так, надо погромче говорить, а то у меня гребаный микрофон. Я скоро, кстати, новый буду покупать. Подороже. Все так говорят. Очень А ты дорогой. купи слона. Куплю слона, не переживай. Очень дорогой буду покупать себе микрофон, чтобы меня было хорошо слышно. Заодно и комментатора. Да. Если будет. Ну, в общем, это все кроме. Смотрите. iPad. Под Не раздатчиком. Нет, под рычагом. А рычаг должен... Ну да, это понятно. Под раздатчиком вот так вот, да, ставим такой вот блок. Здесь Ну да. ставим рычаг. Под ним вот такую шняшку. Ляп-ляп. Не, рычаг Ляп. сразу включает. Да, чтобы... оно нормально, мы же потом еще успеем. Ну, это какая Это разница. да. Да, все правильно. Да, Один я ставишь. Подсоединили. Все. Осталось только поставить нам стрелы и динамит. Стрелы сначала, потому что ну... Да ёханый баба, Ай. уже. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Выживание такое... Загружаем. Я считаю, выживание это легко сделать. Ну, стрелы только вот единственная проблема, и все. Ну, стрелы, в принципе, тоже легко сделать. Значит, все. Да, Готово. материал, Осталось да. только динамит и все. Заодно с вами проверим. Долетит или нет? А я же поставил на 4. Нет, ты на 5. На 4. Ой. То 4 от него. Раз, два, три, 4. Опа! Все, всему вафля, короче. Ой, болело. А чего он взорвался? Не понял. Да там же Редстоун. Ладно, я в общем покажу на этом. В общем, как сделать вам, я его Ну, короче, показал. вы уже все видели? Как Да. делается. Видите его, Осталось теперь показать, как он работает. Сори за мой дебильный тон. Вот так вот. Да. Раз. По-моему, тут чуть-чуть хрень творится. Да, все правильно. Да, все правильно. Все. Да, все правильно. Ну да. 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 Вообще все верно. Так. Вот, кстати, я забыл. От кнопки надо провести к каждому ТНТ вот так вот редстоуна. В общем, смотрите, нажимаем. Ляп-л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 яп. Для показухи хватит. Да. Нажимаем на кнопку. 3, 2, 1. Пуск. Сдвинь. Так, все. Ну, в общем, показал, как делается. Можно раздатчик ставить подальше, чтобы в него не врезалось. Да. Мы так для того, чтобы показать. Короче, подписывайтесь. Ставьте лайк. Всего... Да, подписывайтесь, ставьте лайк. Всего вам хорошего. не хомяк, подпишись. Да. И в следующем видео я вам покажу, как сделать вот такую вот ванну. Может быть, сделаю. Конечно, ее все видели, потому что ее сделал Хитман. Да. Вот, она легкая. Ну, наверное, все-таки не буду ее показывать. Хотя, может, и покажу. И, может, я еще сделаю автоматический экипировщик. Ну, Который мы увидели от нашего друга. да. И что еще нельзя, как думаешь? Может, он на печку? Ну, на печку не хочу, на печку. Да, мы как Ну, и я еще, может быть, сделаю... лифт я попытаюсь сам придумать. Да. Кстати, вот я такой... Также, может быть, мы покажем вам циферблат.
Да, циферблат. Может такой, быть. который показывает там циферки, например, вот такие вот циферки, да, там единичка, например, семерочка, например, четверочка, например. Ну, в общем, все, пока. Подписывайтесь, ставьте лайк.